Я включаю свет, еле-еле, но -еле, ну, буквально лампочки еле-еле горят. Потом внезапно яркий свет. Произошло это, по словам жителей подъезда, около 10 утра. Сначала, говорят они, электричество стало подаваться с перебоями, а затем послышался хлопок и заискрили розетки. Уцелела только та бытовая техника, которую сумели быстро отключить. Вызвали электрика, все, электрик пришел, посмотрел, что говорит, а что, ничего не могу сделать. Ну, он постоял, да, посмотрел, ну, будем разбираться, вот все. К настоящему моменту неизвестно, что стало причиной перепада в сети. В момент съемки репортажа напряжение было, по словам жильцов, 250 вольт. Сгорел радиотелефон, сгорел модем, у соседей он кондиционер уже сгорел. Материальные убытки граждан пока не подсчитаны, так как большинство жителей дома во время аварии с электричеством были на работе. И ситуация с бытовой электротехникой для многих станет неприятным сюрпризом.